Мы находимся в культурно-выставочном центре «Радуга». Приветствуем наших посетителей и приглашаем пройти по залам «Радуги», в ходе краткой обзорной экскурсии познакомиться с лучшими достижениями мировой культуры. Первый зал посвящен творчеству Николая Константиновича Рейриха, нашего выдающегося соотечественника, непревзойденного мастера гор. На предыдущей экскурсии вы познакомились с творчеством Николая Константиновича Рейриха. Пройдем по другим залам «Радуги». При входе на второй этаж мы видим фотопанорамы. Это горы, Гималаи, часть проекта, который показывает красоту нашей планеты. Следующая выставка, которая занимает все пространство второго этажа, проекта «Планета Земля. Индия». Это новый цикл фоторабот, посвященных культуре Великой Древней Индии. На выставке можно увидеть индуистские храмы, например, храм Солнца в Канараке, пещерные храмы Эллора, самый известный храм Кайлас. В небольшом камерном зале представлены джайнские храмы разных штатов Индии. Каждый джайн хотя бы раз в жизни считает необходимым посетить город-храм Шатрунджая, где сооружены 863 храма. В зале сменных экспозиций представлены 3 фотовыставки проекта «Планета Земля», Рим, Флоренция, колыбель Возрождения, Версаль. В ходе следующей экскурсии вы подробнее ознакомитесь с фотовыставкой «Рим». В 2 залах представлена постоянно действующая экспозиция «Итальянское возрождение», копии шедевров мастеров живописи Рафаэля, Боттичелли, Леонардо да Винчи, Микеланджело и зал фресок Сикстинской капеллы. Мы находимся в зале культуры Древнего Египта, постоянно действующая экспозиция, на которой представлены копии предметов, изготовленных в Египте по образцу предметов из гробницы Тутанхамона. В следующих 2 залах представлена Древняя Греция, периода расцвета, второй половины V века до новой эры, эпоха Перикла. Можно видеть слепки со скульптур олимпийских богов, в 7 раз уменьшенная копия одного из 7 чудес света – статуи Зевса. Выставку дополняют и копии картин европейских художников, написанные на сюжеты античной мифологии. В конференц-зале демонстрируются сменные выставки. Сейчас здесь представлена выставка под названием «Россия. Подвиг народа», состоящая из 3 экспозиций. 1612 год – смутное время. Отечественная война 1812 года, разгром Наполеона. И выставка «Великая Отечественная война» 1941-1945 годов. Зал посвящен культуре Японии, постоянно действующая выставка. В центре самурай, японский средневековый рыцарь. А на 3-м этаже мы начнем с зала буддийской культуры. Здесь представлены предметы буддийской культуры, которые возникли из любви и почитания к Будде. Самая большая скульптура – Майтрея, Будды грядущего. А этот зал посвящен культуре Индии. Индия – великая древняя страна, единственная страна в мире, культурная традиция которой не прерывалась с древнейших времен до наших дней. Все виды искусства Индии вышли из верования людей. Далее мы проходим через анфиладу залов, где представлены национальные школы живописи, залы русского изобразительного искусства. Здесь экспозиция иконописи, христианских сюжетов, шедевры Русского музея, Третьяковской галереи и выставка, подготовленная для детей, посвященная творчеству Виктора Михайловича Васнецова, художника-сказочника, богатыря русской живописи. В следующем зале проходят сменные выставки. Сейчас здесь представлен авангард, кандинский и европейские мастера. Зал западноевропейской живописи. На сегодня здесь представлена французская живопись, импрессионизмом, Клод Моне, по несколько работ из главных серий, и Пьер Огюст Ренуар, художник счастья, радости. А также английская живопись, основные ее жанры – портрет и пейзаж. В
конце анфилады в 2 залах размещена коллекция минералов. На ней представлено 1400 образцов из крупнейших, известнейших месторождений мира, а также минералы Самарского края и палеонтологическая коллекция. Поднимаясь на 4-й этаж, мы оказываемся в зале готического искусства. Готические соборы с замысловатыми сводами и сверкающими витражами – одно из величественнейших творений духовной культуры мира. В средние века начинает формироваться и светская культура, рыцарская культура. На 4-м этаже находится еще один зал, где размещаются сменные выставки. Сейчас здесь представлена фотовыставка проекта «Планета Земля. Фонтаны Версаля». Самое чудесное в дворцово-парковом ансамбле резиденции французских королей. Мы совершили краткую обзорную экскурсию по культурно-выставочному центру «Радуга». Подробнее познакомиться с выставками вы сможете в дальнейшем на следующих экскурсиях.